Привет, на моем канале Мастер-реаниматолог. Сегодня мы будем реанимировать кран-буксу. Проблема заключается в том, что при открытии идет гул, писк. Вот. Ну и периодически бывает вода капает, если плохо затянуть. Поэтому разбираем. Для этого нам надо снять вот это вот заглушку. Вот. Далее там у нас крест, надо открутить. Открутили, снимаем сам кран. Так, далее откручиваем вот эту вот накладку. И теперь ключиком, у меня на 14, откручиваем саму буксу. Вода течет, это нормально. Остатки выходят. Так. Значит, там отверстие подчищаем. Проблема у нас в самой буксе. Сейчас снимаем вот это вот силиконовое кольцо. И надо будет вот эту вот скобу снять. Сняли мы кольцо. Точнее не кольцо, а скобу. Сняли мы силиконовую. И вытаскиваем шток. Выдавливаем. И достаем. Здесь у нас керамические. Короче, мы это их вот достаем. И дальше выдавливаем серединку. Значит, здесь мы видим, вот у нас шайбочка такая. Вот она плавает. Вот она износилась. В идеале ее надо менять, но мы пойдем следующим путем. Добавим такую же шайбочку для того, чтобы толщина была больше. Скажем так, пойдем легким путем. Можно, кто ставит медные шайбы, кто делает из проволоки, для того, чтобы толщину увеличить. Сняла, значит, резинки. Тут две уплотнительные. Их смажем потом. И вот у нас та шайбочка, которую надо будет в идеале бы поменять. Так, я буду вырезать. Вот у меня такая карточка есть. Пластиковая. По толщине подходит. Вот из нее буду вырезать. Берем сверло. Сверлим отверстие. Сначала. Вот, просверлили отверстие. Теперь надфилем его более детализированно доводим. Вот, все сделали, подогнали по диаметру, все четко. Теперь берем ножницы и отрезаем наружный. Делаем, в общем, шайбочку. Все, получилась у нас такая шайбочка. Ножичком обточили, все. И теперь мы ее берем вот туда, кладем, вот, и прижимаем. Можно было медный, но медь я не хочу, медные шайбочки, по той причине, что металл создает выработку вот здесь и там внутри. Поэтому я решил из пластика сделать. Вот. Обычную пластиковую карточку взял, по толщине она подошла. И люфт мы исключим. Ну, сейчас, значит, ставим кольца, промазываем, ставим кольца. Вот эти.
Все, значит, смазали мы шайбочку, прокладочку пластиковую. Смазал резинку уплотнительную здесь. Здесь тоже 2 резиночки смазал. И просто берем и вставляем. Вот. Вставили до упора, протянули, протолкнули. Теперь можно скобу ставить. Берем скобу и ее туда загоняем в свое место, где она и стояла. Теперь вставляем керамические накладки. Вставили керамику, теперь резиновую силиконовую заглушку ставим. Все внутри прочистили и закручиваем. Так, все у нас крутится великолепно. И затягиваем нашу буксу. Сильно там, аж чтоб рвало, затягивать не надо. Так просто до упора. Вот, все. Далее одеваем накладку, одеваем кран. Все у нас крутится. Так, теперь болт, которым все там фиксируется. Ну, сейчас его закручу, одной рукой неудобно. Хотя так наживить, попробовать. Все у нас все крутится. Накладочку нашу, фальш, панельку. Ну, сейчас включим, проверим. Ну и так проверяем. Вот еще у нас раз, чтобы наверняка все, ничего не течет. Момент, вот он. Все, ничего не течет, ничего не гудит, не репит, не вибрирует. Все, всем спасибо за внимание. Подписываемся, ставим пальцы вверх.